12-й рік поспіль в День Святого Миколая Чудотворця професійні захисники прав громадян відзначають День адвокатури України. На сторожі свобод мешканців нашого міста сьогодні стоять справжні професіонали своєї справи. Напередодні кращі Севастопольські правозахисники отримали заслужені нагороди від одного з найвпливовіших адвокатських об'єднань нашої країни спілки адвокатів України. Серед них заслужений юрист України Анатолій Жерновий, який став переможцем у номінації Адвокат року та за тиждень до професійного свята був обраний представником наш место міста у Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії День Святого Николая адвокаты Украины встречают свой профессиональный праздник – День Адвокатуры. Если говорить конкретно о Севастопольском отделении Союза Адвокатов Украины, то наш личный состав Наши адвокаты встречают праздник с хорошим настроением, с приподнятым даже настроением. Я был в городе Киеве, где проходило торжественное собрание Адвокатуры Украины. Там же были награждены многие адвокаты со всех регионов, в том числе и адвокаты Севастополя. Я горжусь, что у нас стало доброй традицией воспитывать молодых адвокатов. И в номинации «Молодой адвокат» адвокат Любимого, которая работает пять лет, она завоевала, так сказать, диплом в номинации «Молодой адвокат года». Представление на Корнееву Ларису Анатольевну, которая с 1975 года по настоящее время работает в адвокатуре. Мало того, что она работает в адвокатуре, у нее в адвокатуре работает дочь, у нее в адвокатуре работает сын. Это уже династия адвокатов. И то, что комиссия э, утвердила ее кандидатуру на номинацию мэтра адвокатуры Украины, я считаю, это гордость нашего Севастополя, прежде всего, но ну и гордость семьи Корнеевой. Э, Карпенко Григорий Александрович у нас также получил диплом за высокий профессионализм. Григорий Александрович э, работает много лет, в адвокатуре пришел в 1983 году, в Крымскую еще тогда коллегию адвокатуры. Он много воспитал молодых адвокатов и его отметили таким, я считаю, высоким званием. Я очень горжусь тем, что Баранова Людмила Николаевна, наша адвокат со стажем, также у нее сын работает в адвокатуре уже длительный период времени, получила медаль у нас есть такая профессиональная медаль Союза адвокатов Украины. Некоторые наши члены Союза, Севастопольское отделения Союза адвокатов Украины, такие как Марчук Юлия Иванова, Табакова Ирина Васильевна, Москаленко Ольга Сергеевна, получили почетные грамоты Союза адвокатов Украины под, за подписью президента Союза, также изовитой Лидии Павловны. Поэтому говорить, с какими успехами пришли награды, говорят, за героев. Да? Я считаю, что это истинный пример для подражания молодым адвокатам, которые сегодня у нас в Союзе работают. Мы немножечко провели реформу в Севастопольском отделении, некоторые вышли по тем или иным вопросам. Но самое главное, что идет процесс обновления. И сегодня, если вспоминать недельное собрание, которое прошло неделю назад, в канун празднования Дня Адвокатуры, то в Севастопольской отделение Союза Адвокатов Украины написало заявление о вступлении еще пять адвокатов. Поэтому мы, с одной стороны, мы где-то кого-то теряем, а с другой стороны, к нам идет нам идут люди. Я не скажу, что молодежь идут адвокаты, которые проработали 10-15 лет, но не поняли, что Союз это та общественная организация, которая является прежде всего их защитником. Объединение адвокатов это прежде всего основная задача сегодня руководителей всех рангов. Пусть это будет председатель совета, пусть это будет председатель Севастопольского Союза адвокатов, пусть это будет руководитель КДК города Севастополя. Сегодня мы все поняли, что разъединять адвокатуру нельзя. Нужно объединяться. Объединяться и э, друг к другу поворачиваться только с доброй, в понятии, лицом. Чтобы споры заканчивались, выходя из судебных заседаний. А в жизни мы были все друзьями, однодумцами и имели, так сказать, каждую свою позицию, правовую позицию и отставили ее в нормах права. Я э, хочу поздравить еще раз не только э, адвокатов, Севастопольское отделение Союза адвокатов Украины, а адвокатов города Севастополя с нашим профессиональным праздником и пожелать им прежде всего крепкого здоровья, чтобы ваше адвокатское сердце хватало на всех ваших клиентов, которым вы помогаете идти по жизненному пути, которые попадают в ту или иную ситуацию, где требуется ваша профессиональная защита. Я горжусь тем, что я вместе с вами я горжусь тем, что я могу с вами общаться, работать каждый раз и, и где-то у кого-то учиться. Поэтому с праздником вас всех! И пусть каждый день ваш будет, как сегодня, праздничный и без темных облаков.